Дорогая, я приглашаю тебя в часовое путешествие в мир творчества. Вот такие две картины ты нарисуешь под моим звуковым сопровождением. Не обязательно смотреть, как рисую я. Просто слушай и наслаждайся. У тебя все получится. Я с тобой. Для первой картины нам понадобится точно так же А5 формат. И те, кто рисовал уже в прошлый раз, знают про такой секретик, как нашлепок. Можно его поместить на обратную сторону в нескольких местах и вот так вот ладошкой прижать. Мы это делаем для того, чтобы у нас листок не елозил туда-сюда. Затем нужно мысленно разбить лист на 4 части. Так, я присяду, но буду подглядывать и все-таки верю, что кто-то дойдет до эфира. 1/4 это примерно вот столечко у нас от листа. Ой, у меня прям лампа в глаза слепит, чуть-чуть ее уведу. И вот так вот очень обильно берем красочку и заполняем эту 1/4 листа красным цветом. Заодно наслаждаемся его сочностью. Так, немножко еще лампу поправлю. Аленушка, привет! У нас сегодня получился эфир, что все просто любуются, как я рисую. Тоже медитация, на самом деле. Я надеюсь, вы потом порисуете. Итак, 1/4 листа мы покрыли красным. Затем нам нужно смешать оранжевый или взять его из баночки. У меня вот оранжевого нет, я смешиваю. Смешивается он у нас желтый с красным. Еще желтенького. И вторую 1/4 листа мы заполняем оранжевой краской. Так. Здесь, естественно, математической точности не надо. Очень все условно. Главное, смотрите, чтобы у вас не было просвета в бумаге. Не жалеем краски. Любимый присоединился. Давай, сидит на кухне там, идем рисовать. Не получится отсидеться. Хорошо, солнышко, я очень надеюсь, что, правда, эфир сохранится. Затем третью 1/4 листа мы покрываем желтой краской. Тоже обильно прям ныряем в баночку. Ой, знаете, вообще такой кайф. Такие цвета сочные, сочные. Класс. Замечательно. И... Ну, не буду спрашивать, получается ли у вас. Хотя, может, вы мысленно рисуете. И затем прям поверх желтый наносим вот так беленький. Смело, дерзко и умело. Затем нам нужно с вами сгладить стыки. Промываем нашу кисточку хорошо. И влажненькой кисточкой аккуратно вот так туда-сюда. Получился переход. Можно чуть-чуть добавить, если просвечивать, все-таки, если пожалели красочки, вот как я, чуть-чуть еще цвета.
Первый переход размыли, и второй точно так же, именно на стыке. На стыке мы чистенько кисточкой вот так проводим туда-сюда, чтобы у нас получился ровный переход. Такой градиент. Так, вижу, что бликует. А как от этого уйти? Скажите, а вот так видно хорошо? Мне хочется, чтобы без бликов было. Так, затем мы намечаем нижнюю часть. Я думаю, вы уже догадались, что это у нас морской пейзаж будет. Синий выбираем любой. Какой больше нравится, если их несколько в баночках. Спасибо, мамуль. Так, синий. Можно смешивать прям на листе. То есть вот так. Сюда добавляем бирюзовый. Помним о том, что у нас не должна просвечивать бумага, не жалеем гуаша. И можно смешивать таким же движением туда-сюда. Только здесь мы уже с вами вот эту границу размывать не будем, поэтому, насколько это возможно, аккуратненько, тоненьким краем кисточки на бочок вот так ее кладем и тоненьким краем намечаем горизонт. Так, замечательно. Теперь берем белую. Конечно, каждый раз мы промываем кисточку, да, я об этом уже не говорю. Берем немножко белую, так же, как мы с вами добавляли беленького в желтый, также добавим беленького в наше море сине-зеленое. Только не во все, а в его верхнюю часть, так как у нас передний план всегда темнее, чем дальний. Вот так смело тоже бочком кисточку проводим. Так. Видите, я немножко залезла, ничего страшного, гуашь, она прекрасна, что ее можно исправить легко. Нанесли контур. Если появится кто-то, кто рисует, вы мне маякните. Немножко еще беленького. И размываем точно так же. Просто водичкой размываем контур. Чтобы у нас не осталось никаких с вами, знаете, жестких полосок нигде. Чтобы все было плавненько. Надеюсь, вас сочность радует так же, как меня. Сочность цвета на вашей картине. Вот тут немножко добавлю. Слишком много вымыла. Затем берем прям баночку с черным. Нам сейчас его много понадобится. Моем хорошо кисть. Ныряем в черный цвет. И вот так очень свободно просто ведем, отделяя уголок, правый нижний уголок. И полностью закрашиваем черным. Затем берем тоненькую кисточку, также в черный.
И можно, если переживаете, порепетировать, просто поводить вот так палочки наверх. А лучше сразу смело на картине. Нам нужно посадить с вами 2 ствола пальмы. Произвольно просто расслабили руку, поставили кисточку. Это я вам показываю, да, что она стоит плашмя у нас. И ослабляя нажим кверху, ведем. У вас могут смотреть пальмы в одну сторону, могут в разные. Может быть, одна толще, другая тоньше. Вот немножечко дорисую, тут не хватило гуаши. Помним о том, что в природе 2 одинаковых деревьев не существует. В том числе и пальма. Даже если она у вас погнутая в 3 местах, значит там был шторм, ураган, но она осталась жить, и все с ней хорошо. Затем намечаем листочки. Как будто мы рисуем полукруг. Тоже можно порисовать сначала на вашем подмалевочке, на простыночке. Вот так. Оп, оп, оп. То есть как будто вы хотите нарисовать круг, но на половинке останавливаетесь. Если убедились, что готовы на листочке, самое главное расслабить руку, на самом деле, все получится тогда. К краю немножечко ослабляем. Немножечко ослабляем. Нажим, имею в виду. Видите, сухо, да, у меня стало под конец, значит, немножко нужно водички добавить. И вот я считаю, что достаточно. И на втором деревце тоже намечаем. Листья могут заходить друг на дружку, перекрывать. Они могут быть ближе, не надо их, знаете, идеально там как-то выстраивать. То есть они могут быть вот так вот рядышком друг с другом, как угодно. И затем нам нужно закончить наш листочек махрушку. Тоже можно порепетировать. Вот у вас уже здесь есть подмалевочек. Вот такие вот тоненькие, как повторюши. Между ними может быть разное расстояние. Они могут быть соединены. Например, ветер подул. Не обязательно вот так вот, да, все вымерять. Даже если вы будете делать так, это будет максимально неестественно. Поэтому тоже расслабляем руку, думаем о хорошем, как мы поедем на море. И наносим наши листочки. Только важно наносить их внизу. То есть не наверху листочка, а чтобы они снизу у нас виднелись. Так. Краешек можно поменьше делать, к основанию побольше. Краешек поменьше, от края, да, имею в виду от этого, поменьше, к основанию их может быть побольше, они могут быть подлиннее. Свободно. И, конечно же, вся эта махрушка, она идет именно по листу, повторяет его форму. И таким образом заполняем все листочки. И те, что у нас спрятались, тоже.
Так, замечательно. И буквально еще пару штрихов в эту картину. Уравновесим композицию. Теперь в левом уголочке, ну, примерно чуть ниже нашего края горизонта, делаем вот такой треугольничек волнистый. И также заполняем его черным цветом. Это будет наша гора. Затем берем черненький также. Можно немножечко смешать с синим. Немножечко. И намечаем отражение от нашей горы. Вот такими тоненькие полосочки. Так, вижу, что отсвечивает. Как у меня мощно он приклеился. Еще разочек покажу. Вот такие тоненькие полосочки, чтобы у нас отражение. И сужаюсь, исходя на нет. Отлично. Затем намечаем последний элемент. Это наше закатное солнышко. Точнее, даже не последний, еще будет предпоследний. Хорошо, очень хорошо убеждаемся, что у нас чистая кисть. Мы сейчас будем работать белым. Берем беленький и примерно на уровне стыка нашей желтой и оранжевой намечаем кружок. Если он смешается с предыдущими слоями, даже здорово, потому что солнышко, оно тоже всех оттенков у нас. Оно у нас садится, поэтому уже так низко, но еще не село. Затем добавляем блики на воде. Можно сделать двумя способами. Можно тоненькими линиями, точно так же, как отражение, просто тоненькие полосочки. А можно процарапать, как мы это делали в прошлый раз. Вот такими процарапками. Как больше нравится. Вот теперь последний элемент. Берем еще раз черную красочку и добавляем птичек. Птичек вы уже делать умеете. Кто не рисовал в прошлый раз, очень просто. Вот такая галочка. Можно по-разному завиточек. Ой, нет, это что-то... Хотя, может быть, она багаж несет, птица, да? Можно с головы начинать. Можно вот так галочку. Как проще. Порепетировали, убедились, что нам спокойно. И намечаем птичек. Где нравится? Я хочу, чтобы здесь летели. Вот так, две птички летят в закат. Ну что, надеюсь, у вас тоже получилась первая работа. Вот такой замечательный летний пейзаж. Пусть он радует ваш взор, греет вас в прохладном ноябре. И вторая работа. Сейчас я найду, куда я делала второй листочек. И вторая наша работа. Листочек мы размещаем на этот раз уже вертикально. Точно так же пришлепываем его, чтобы он у нас никуда не убегал. Можно даже еще
Все, убедились, что листок лежит ровно. Вторая будет другая по настроению. И тоже еще один метод, как можно делать фон. Я все надеюсь, что вдруг кто-то придет, но, видимо, нет. Хорошо. Нам понадобится сейчас 3 цвета. Синий. Если у вас несколько, выберите любой, который вам ближе. Мне вот хочется такой взять. Работаем средней кистью. И в верхнюю часть листа расставляем вот так шлепочки. Произвольно. Затем в серединку ставим, ну, точнее, не в серединку, а между ними ставим малиновый или красный. Я рада, что вы любуетесь у меня. У меня такой семейный эфир. И затем к этой замечательной компании цветов добавляем еще беленькие шлепочки. Потом опять же убеждаемся, что у нас чистая кисть беленькая. И начинаем вот так от центра. Ну, центр выбираете сами, да, композиции вашей верхней части, точнее, ее можно прям действительно в центре, можно чуть-чуть сместить. У меня вот сюда кисть упала, отсюда и пойду. Вот так вот по кругу мы ведем кисточку. Опять же смотрим, чтобы у нас никаких белых элементов не оставалось. Выходим на нашу простыночку, она для этого у нас и лежит, чтобы нам было комфортно. И заполняем. Затем берем пальчик наш. Танюша, привет! Ты рисовать? Или полюбоваться? У меня сегодня все любуются. Берем наш пальчик и сглаживаем. Убираем какие-то лишние границы, распределяем равномерно краску. Отлично. Теперь добавим сияние нашему небу. Опять моем среднюю кисточку, ныряем в беленькую и вот таким образом брызгаем. Можно повыше кисть поднять, тогда капельки будут поменьше. Не обязательно ограничиваться только белым цветом. Мне вот захотелось еще немножко желтенького. И точно так же немножечко добавляем брызгов. Замечательно. Переходим к нижней части нашей работы, нашей композиции. Понадобится нам
несколько оттенков. Танюш, я очень рада, что ты даже с гостями в квартире зашла полюбоваться и поддержать. Спасибо большое, и буду ждать, когда ты потом порисуешь. Буду ждать твою красоту. Итак, коричневую мы берем и уже знакомым нам методом ставим на шлепочки, сколько хочется. Юленька, привет! У нас сегодня получился эфир, Катя рисует, все смотрят. На самом деле тоже медитация. Так, по-моему, я не сказала, да? Берем охру и точно так же намечаем. Если у вас нет оттенков, таких как охра, можно смешать коричневый с желтым, добавить чуть-чуть беленького, то есть намешать такой светло-коричневый. И, конечно, белый берем. И так же, как мы делали небо, между оттенками ставим беленькие шлепочки. И дальше уже вам знакомый принцип. Берем белую краску и туда-сюда вот так распределяем. Смотрим, чтобы у нас вот не было таких пустот, как вот я сейчас делала. Прям смело выходим за границы. У нас лежит на столе формат. Все хорошо будет. Ничего не испачкайте. Полностью все заполняем. И точно так же, как мы делали с вами в предыдущем пейзаже, нам нужно затемнить передний план. Ныряем в коричневую красочку и добавляем, еще ныряем, потому что белое будет съедать. Добавляем тени на передний план. И немножко с боков. Только бока мы наносим именно от края в центр, не наоборот. Вот, от краешку в центр и отпускаем. Тогда она у нас красиво вмешается. Все будет хорошо. И с другой стороны также. Моем наш пальчик. И можно немножко еще пройтись. Вот у меня получились жестковатые границы. Свести на нет. Также от края к центру. От края к центру. Если нужно, еще кисточкой, только с чистой водичкой, убрать следы от пальчиков. Аккуратно, еле-еле касаясь, убираем все следы. Все, края, центр, передний план, точнее, края и передний план мы затемнили. Затем, сколько там, укладываюсь. Немножко сделаем покороче вот эту вторую картину. Я все не успею закончить, но основной смысл получится передать. Теперь мы намечаем елочки. Опять же, в прошлый раз мы с вами рисовали елочки махрушкой, помните? В этот раз попробуем еще один метод. Тут нам понадобится палитра. Смешиваем зеленый с черным, чтобы у нас получился такой темный глубокий зеленый. И намечаем следующим образом. Сначала мы прижимаем кисть полностью, затем с каждым разом все меньше, меньше, оставляя краешек. Меньше, оставляя краешек. Полностью меньше. И только самым краешком кисточки.
В нескольких местах сделаем такие елочки. А между ними добавим нашу уже известную нам махрушку. Напомню, как ее делать. Вот так просто распушить кисточку, чтобы она стала пушистенькой. И вот так смело намечаем. Это могут быть тоже какие-то елочки, могут быть кустики. Не критично, если здесь зайдете, вообще ничего страшного нет. У нас потом все красиво заполнится. Намечаем какие-то кустики. Отлично. Теперь сделаем елочки побольше на переднем плане, которую берем черную кисть. И на пальмах на предыдущей картине вы уже научились делать смело линии. Точно так же здесь намечаем несколько елочек. Они у меня немножко будут так закручиваться к нашему вот этому сиянию ночному, лунному. И вот здесь, например, одну. Хочется повыше. Если вам хочется 2-3, то не ограничиваем себя. Так, покажу тоже несколько методов. Можно делать тоненькой кисточкой. Тот же самый цвет берем. И вот так потихонечку пришлепываем. Не спешим сразу максимально расширяться. У нас очень весьма такой длинный ствол. Елочка очень высокая, поэтому так по чуть-чуть расширяем нашу крону. Мы просто вот так мелко-мелко-мелко-мелко-мелко пришлепываем, и все. Когда уже дошли примерно до серединки, можно взять нашу плоскую кисть и вот этим кончиком точно так же пришлепывать. Это просто уже будет быстрее. И вот так, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так. Точно так же вторую. Можно на самом деле все сделать средней кистью. Для этого мы будем работать сначала в одну сторону, потом в другую. Смотрите, то есть сначала кончиком в одну, потом кончиком в другую. В одну, в другую. Очень аккуратно. Если сомневаетесь или кисть толстовата на вашей елочке, лучше верхушку сделать тоненькой. И дальше к низу уже можно смело заполнять. Тут все елочки уже к низу смешиваются с кустиками. Алиночка, привет! И верхушку точно так же. Не забываем про самую верхушку, да, пришлепываем ее. И в одну, в другую сторону. Спокойненько, не спеша. Не разгоняя сразу в ширину. Ну, вот так пришлепываем наши елочки. Также помним о том, что у нас на краешке, да, потоньше должно быть. Здесь в основании у ствола можно позволить себе побольше пошлепать, к краю уже посвободнее. И здесь вообще уже свобода. Также махрушкой заполняем. Затем можно сделать передние кустики. Ой, 10 минуток осталось.
передние кустики. Берем больше черными. Немножко ускорюсь. И намечаем махрушкой. Намечаем передние кустики. Затем нам нужно наметить сияние от нашей Луны. Берем тоненькую кисточку, тщательно ее промываем и ныряем в белую красочку. И та сторона, что у нас ближе к Луне, добавляем на нее вот так, наверх, естественно, да, у нас свет падает. Добавляем вот так светлые элементы. Здесь уже к низу свет не попадает, мы не будем добавлять. Тогда наши елочки с вами оживут. Тут можно совсем чуть-чуть. Отлично. И также на наши кустики. На верхушке наших кустиков тоже добавляем. Если черный съедает белую краску, берем еще и добавляем на наши кустики. Если слишком ярко, вот так вот бережно пришлепываем пальчиком, распределяем. Отлично. И осталась финальная часть. А так, нет, еще не финальная. Вот эту красоту-то нужно как-то причесать, согласна, я думаю. Моем кисточку. Опять же, она должна быть у нас чистенькая, прозрачная, насколько это возможно в условиях уже такой воды. И также туда-сюда мы сливаем наши кустики с фоном. Все, буквально 3 взмаха. И теперь уже последний элемент. Это костер. Хочется, чтобы он тоже вас согревал. Вспоминались походы, лето, песни под гитару. Для своего спокойствия возьмем сначала, наметим его края желтенькой и свободно вот так. Хоп, значит, вот такой костер будет. Затем желтой краской мы ставим кисть плашмя и ведем вверх. И расслабленно отправляем наши лучики. Лучше бы, конечно, буквально минутку сейчас подождать, чтобы у нас впитался предыдущий слой. Я думаю, у вас будет такая возможность, вы будете все в записи смотреть. У меня такой возможности нет, но даже когда смешивается, в этом тоже своя прелесть. Самое важное здесь, что мы начинаем рисовать от основания и кверху расслабляем. Затем берем алый, точно так же от основания добавляем еще язычков. Здесь уже, когда будет перемешиваться, это даже здорово. Добавляем живописи нашему костру. Точно так же промываем хорошо нашу кисть, ныряем в белый. И добавляем беленьких таких тоненьких элементов искорки нашего костра. И немножко дымка. Беленько, еле-еле касаясь от верхушки пламени, вот так уводим наверх. Буквально чуть-чуть. Можно чуть-чуть желтенького добавить, чтобы вот такой дымок у нас получился. Затем добавляем основу костра, да, наши бревнышки. Берем коричневую плоскую кисточку и вот так вот намечаем наши бревнышки.
Тоже абсолютно в хаотичном, свободном таком расположении. Мне вот захотелось тоненькую взять, сделать их чуть поровнее. Какое-то может быть очень толстое полено, какое-то поменьше. Отлично. Когда наметили бревнышки, тоже добавим им жизни. Берем черный и добавляем тень. Это просто тоненькая поло... Ой, водичка попала. Если попала водичка, то мы хорошо выжимаем кисть и собираем ее. Так, пока эта часть подсыхает, добавляем тень. Прям вот так вот, просто полосочка под бревнышком. Тогда оно у нас оживет, заиграет. Ну и, конечно, светом. В белую ныряем. Следим, да, чтобы у нас не было вот такой ситуации с водой. И намечаем. То есть получается с противоположной стороны, с верхней части бревнышка у нас, соответственно, свет. Так, я еще хотела успеть на переднем плане елочки, камушки. Наверное, камушки все-таки успеем. Такой очаг создадим средней кисточкой. Я сейчас очень-очень быстро это сделаю. Можно не так спешить, наметить. Абсолютно свободная форма, да, камни у нас бывают абсолютно любой формы. И тот же принцип. Мы намечаем тень. Здесь она уже будет побольше, так как камень побольше. Просто за камушком рисуем маленький такой элемент. Черный, похожий на форму камушка, только поменьше, не такой большой уже, как камень. И тогда у нас будет тень от камушков. Очаг с вами создали. И также тот же принцип, что и с поленьями нашими. Сверху добавляем свет. Опять же, если съедается, ничего страшного. И немножко сухой кисточкой, средней, немножечко. Более естественно, да, так размазать. Я здесь еще хотела елочки на переднем плане, но уже не успею по времени. Я добавлю лучше искорки от нашего костра, чтобы у вас тоже все в душе засияло. Тот же принцип, что и мы делали звездочки. Вот так. Можно подальше, чтобы... Можно поближе. Как нравится. И хочется мне еще аленького добавить. Можно смешивать, светленький какой-то, оранжевый. Опять же, если переживаете, да, можно сначала на шлепочке нашем, на этой простыночке порепетировать. Но вообще не переживайте. Будет в любом случае красиво. Ну что, спасибо всем, кто заглянул, поддержал своим присутствием. Я надеюсь, в записи вы не только полюбуетесь, но и порисуете. Получилось у нас 2 таких теплых картины, которые согреют вас этой осенью. Такой вот лесной костер и пейзаж летний. Желаю, чтобы на душе у вас тоже было так же тепло, радостно, солнечно. Всех обнимаю. Очень буду ждать ваших работ. Отмечайте меня. Буду радоваться. Ну все, доброго вечера. Пока-пока.